4. Контакт. 3 сентября 1939 года. День начала Второй мировой войны. Пока немецкие танки катились через Польшу, в глубинах Вавелсберга происходило нечто, что затмевало любую войну между людьми. Гейзенберг и его команда из 12 ведущих физиков Рейха наконец добились прорыва. «Это работает!» — кричал Гейзенберг, глядя на приборную панель. «Хергот Нохмал, это реально работает. Система навигации, чудовищная конструкция из вакуумных ламп, трансформаторов и странной органической массы, которую Вирт принес из одной из реальностей, гудела и пульсировала. Обелиск реагировал, его поверхность текла и переливалась, как ртуть, отображая координаты. «Настраиваем на Сигма-7, Дельта-12, Омега-3», — бормотал Гейзенберг, вращая рукоятки. Если расчеты верны, это должна быть стабильная реальность с совместимыми физическими законами. Обелиск вспыхнул. В его центре открылся портал, другого слова не подобрать. Овальное отверстие в ничто, через которое проглядывал иной мир. Зиверс приблизился к краю, заглядывая внутрь. То, что он увидел, заставило его замереть. Город. Огромный инопланетный город из материалов, которые невозможно было описать. Башни спиральной формы терялись в небе цвета индиго. По улицам двигались существа, машины, нечто среднее. И все это сияло внутренним светом, пульсирующим в такт неслышной музыки. «Технология», – прошептал Вирт, появившийся рядом. Его глаза горели ярче обычного. «Цивилизация на тысячи лет, опережающая нашу. И она там. За одним шагом. Одним шагом. И мы...» Но он не закончил. Потому что нечто в городе повернулось. Гигантская структура, которую они приняли за здание, развернулась к порталу, и они поняли. Это не здание. Это существо. Колоссальное, размером с гору, состоящее из множества сегментов, которые вращались и перестраивались. И у него были глаза. Тысячи глаз, которые уставились прямо на них. «Закрывайте!» — заорал Зиверс. «Немедленно закрывайте портал!» Но было поздно. Из отверстия потянулось щупальце, луч, что-то невозможное, что изгибало пространство вокруг себя. Оно коснулось одного из техников, и человек сжался. Его тело схлопнулось в точку размером с булавочную головку, исчезнув с негромким хлопком. Хаос взорвался в подземном зале. Сирены завыли. Люди бросились к выходам, но Вирт стоял неподвижно, глядя на существо по ту сторону портала. Символы на его теле пылали так ярко, что смотреть на него было больно. «Нет», — произнес он с нечеловеческим спокойствием, — «не закрывайте». «Вы спятили?» Гейзенберг вцепился в панель управления, пытаясь отключить систему, но приборы не реагировали. «Эта тварь убьет нас всех». Вирт поднял руку, и существо замерло. Щупальце, или что бы это ни было, остановилось в сантиметре от портала, дрожа, словно упершись в невидимый барьер. Тысячи глаз уставились на штурмбанфюрера с тем, что можно было принять за... «Удивление? Я говорю с ним», — объявил Вирт. «Оно разумно, намного разумнее нас, и оно заинтересовано». «В чем заинтересовано?» — прокричал Зиверс сквозь вой сирен. «В нас!» Вирт шагнул ближе к порталу, игнорируя предостерегающие крики. «В нашем мире. Оно из расы, которая называет себя архитекторы. Они строят реальности. Профессор Гейзенберг. Буквально. Создают вселенные, как мы строим дома. И наш мир им интересен. Потому что мы открыли врата сами, без их помощи. Впервые за миллион лет эволюции. Существо начало меняться. Его форма текла и перестраивалась, уменьшаясь, упрощаясь. Через минуту перед порталом стояла фигура, отдаленно напоминающая человека. Если бы люди были 3-метрового роста, состояли из переливающегося серебристого материала и имели по 6 пальцев на каждой руке. «Приветствую, открывшие!» прозвучало в головах всех присутствующих. Не голос, мысль, вдавленная непосредственно в сознание. «Вы смел».
безрассудны. Редкое сочетание. «Что вы хотите?» — спросил Вирт вслух, хотя понимал, что существо читает его мысли напрямую. «Наблюдать, изучать. Возможно, помочь. Ваш вид стоит на пороге самоуничтожения. Войну, которую вы начали сегодня, будет недостаточно. Вы найдете способы разрушения, которые превратят вашу планету в мертвый камень, если не получите направление». «Какое направление?» Архитектор склонил голову, жест, скопированный у людей, но выглядевший жутко чуждо. «Эволюцию, преображение, выход за пределы биологии в нечто большее. Мы можем показать путь, но цена будет значительной». «Какая цена?» Зиверс нашел в себе смелость подойти ближе. «Ваша автономия, ваша уникальность, ваша человечность, если использовать ваш термин». Существо подняло руку, и в воздухе возникли образы, города из света и математики. Существа, превосходящие людей так же, как люди превосходят амеб. Флоты кораблей размером с звезду, скользящие между реальностями. Присоединитесь к нам, и вы станете вечными, бесконечными, богами в любой системе измерений, которую выберете. И взамен вы перестанете быть собой, станете нами, частью коллектива, который существует в триллионе реальностей одновременно. Ваши индивидуальности растворятся в симфонии большего разума. Пауза. Это не угроза, это предложение. У вас есть выбор – присоединиться добровольно сейчас. Или мы подождем, пока вы уничтожите себя, и заберем то, что останется позже. Молчание повисло тяжелое, как саван. Даже сирены смолкли. Технические системы отказали под влиянием присутствия архитектора. Вирт повернулся к Гейзенбергу, Зиверсу, к остальным. В его глазах плясали безумные огни. «Отказываемся!» – произнес он четко. «Что?» – взорвался Зиверс. «Вы слышали, что оно предложило? Бессмертие, могущество. Все, о чем мечтал Рейх. По цене нашего исчезновения», – ответил Вирт. «Мы не станем частью чужого разума. Мы возьмем их знания, их технологии, но останемся собой. Людьми, немцами, хозяевами собственной судьбы». Архитектор издал звук, который можно было интерпретировать как смех. «И интересно, вы думаете, что можете украсть у нас? Взять силу без платы? Амбициозно. Не украсть. Выменять». Вирт улыбнулся, и улыбка была хищной. «У нас есть то, чего нет у вас при всем вашем могуществе. Мы непредсказуемы, хаотичны, креативны в своей деструктивности. Вы сказали, что мы интересны вам? Значит, мы ценны. И ценное продается, а не отдается даром». Молчание затянулось. Архитектор застыл, и, казалось, все его существо вибрирует от внутренних вычислений. «Предложение? Обмен. Вы даете нам технологии, которые мы сможем освоить. Не все сразу. Мы не хотим сгореть от перенапряжения. Поэтапно. А мы взамен даем вам исследовательский материал. Доступ к нашей реальности. Наблюдение за нашей эволюцией. Партнерство, а не поглощение. Вы торгуетесь с богами. Боги не заинтересованы в торговле. Вы же пришли сюда не из благотворительности. Вам что-то нужно от нас». Вирт сделал шаг вперед, в упор глядя на архитектора. «Что именно?» Существо застыло, потом медленно, словно неохотно ответило. «Хаос. Ваша реальность аномальна, нестабильно фундаментальна. Она не должна существовать по законам мультивселенной, и все же существует. Это трещина в логике Вселенной, она производит нечто, что мы не можем создать искусственно. Истинную случайность, истинную новизну. Мы достигли предела развития, стали совершенны, предсказуемы, застойны. Вы – вирус в нашей системе. И, возможно, лекарство от нашего совершенства». Вирт кивнул, понимая. «Мы вдохновение для ваших экспериментов, музы для богов». Он повернулся к Гейзенбергу. «Профессор, зафиксируйте эти координаты, это будет постоянный канал связи». «Вирт, вы уверены, что...» «Нет», — честно ответил штурмбанфюрер, — «но у нас нет выбора».
Война началась. И если мы хотим выиграть не только эту войну, но и все будущие, нам нужны союзники. Даже если эти союзники могут уничтожить нас одной мыслью. Архитектор развел руками. Жест, который был одновременно и принятием, и предупреждением. Соглашение достигнуто. Мы будем наблюдать, изучать и иногда помогать. Но помните, каждая помощь приближает момент, когда вы станете достаточно развиты для интеграции, добровольной или принудительной. «Будем помнить», — пообещал Вирт. «А теперь первый дар. Покажите нам что-то полезное». Архитектор протянул руку сквозь портал, и в ней материализовался объект. Куб размером с человеческую голову, сделанный из материала, который больше не существовал, чем существовал. Он был одновременно прозрачным и непрозрачным, твердым и жидким, здесь и где-то еще. Квантовый резонатор позволяет стабилизировать порталы между реальностями. С ним вы сможете удерживать врата открытыми неограниченное время. И путешествовать не только через них, но и создавать новые. Используйте мудро. Куб медленно опустился на пол лаборатории. Гейзенберг подошел, протянул руку, и его лицо исказилось от того, что он почувствовал. Это манипулирует квантовой пеной пространства-времени напрямую. Это невозможно. Это технология, которую мы освоим, закончил Вирт. Спасибо, архитектор. До следующей встречи, открывшие. Мы будем смотреть. Портал начал закрываться, образ города и гигантского существа, размываясь и исчезая. Через минуту остался только пульсирующий обелиск и тишина, такая плотная, что ее можно было резать. Зиверс опустился на пол, обессиленный. «Мы только что заключили сделку с дьяволом». «Нет», — возразил Вирт, поднимая куб. Предмет был неожиданно легким и вибрировал в его руках. «Мы заключили сделку с богами и обманули их». «Что?» «Они думают, что контролируют ситуацию, что наблюдают за нами, как за подопытными». Вирт улыбнулся, и в этой улыбке было нечто, от чего даже Зиверс почувствовал холод. «Но они не понимают главного. Мы, люди, эволюционировали не через совершенство. Мы эволюционировали через обман, предательство, ложь. Мы мастера манипуляции. И когда придет время, когда мы изучим их технологии, поймем их слабости, мы ударим первыми». «Вы говорите о войне с существами, которые строят вселенные», — тихо произнес Гейзенберг. «Да», — согласился Вирт. «Но не сейчас. Сначала мы победим в нашей войне, потом освоим их дары, и однажды, через десятилетия или столетия, мы вернемся к ним, не как просители, как завоеватели». Он поднял куб над головой, и свет от обелиска заставил его засиять. «Джентльмены, добро пожаловать в новую эру. Эру, когда человечество станет не только хозяином Земли, но и всех реальностей. Хаиль победе!» Эхо его слов разнеслось по подземным залам Вавелсберга, смешиваясь с гулом машин и пульсацией врат. А в глубинах обелиска, в местах между измерениями, где законы не имели силы, архитекторы наблюдали и записывали. И если бы люди могли прочитать их мысли, они бы поняли нечто ужасающее. Архитекторы тоже лгали.